Социальными сетями? Ну, относительно. Да. А как же? Нет, вообще-то нет. Нет. Пользуемся. Ну да, в принципе, да, иногда. Очень редко. Конечно, пользуемся. Одноклассники, ВКонтакте и Facebook, Фейсбук. Фейсбук, да. ВКонтакте, Facebook. А вы знаете, что сегодня 4 февраля 11 летия Фейсбука? Нет, не знаю. Нет. А что вы знаете об этой соцсети? Я не, не пользуюсь, не знаю. Самая первая, наверное, соцсеть. Мы знаем, что этот парень, который я создал, он богатый. Ну, Цукерберг вроде, да? Ее создатель, это Марк Цукерберг, учился в Гарварде, по-моему, если я не ошибаюсь, и он еще со студенческих лет начал заниматься созданием этой социальной сети. Одна из первых социальных сетей, которая, так скажем, завоевала сначала внимание аудитории у Гарвардского университета, а затем уже начала распространяться по разным странам Европы, ну, естественно, Украина, США. Демократичная сеть, европейская сеть, вот, в принципе, такая наиболее, скажем так, информация оптимальная относительно того, что дают те же там ВКонтакте, Одноклассники, то есть там более однобокая, скажем так, более такая пророссийская. Вот, а Фейсбук демократичный, все пользуются, я думаю, что практически все Украинцы должны пользоваться именно этой сетью. Много что-то можно интересного найти, как бы политиков я там читаю, мне вот это нравится. Вконтакте там больше э, молодежи, а вот Фейсбук, ну по крайней мере уже больше людей из университета, вот, ну где мы работаем, как-то уже более серьезная социальная сеть. А как по вашему, социальные сети помогают или вредят? С ну помогают, там не знаю, знакомиться может людям каким-то находить, может, какие-то вторые половинки, общаться, если родственники или знакомые, друзья далеко. Много узнаешь оттуда. С одной стороны помогает, с другой стороны хотелось бы, наверное, чтобы люди больше общались именно вживую. Помогает, это ну, полезно в некоторых, там информационно, там найти человека, посмотреть, там, как живет одноклассники, даже там посмотреть. А если чересчур там сильно много, то, наверное, вредит. Это отнимает большую часть времени, на которую можно потратить полезное благо какое-то для себя для детей для мужа смотря как ними пользоваться если пользоваться разумно то есть использовать действительно для общения а не зависать в играх там и всех остальных то тогда они действительно помогают могут найти людей тех которых там ну, в жизни как бы ну просто их не найдешь вот. можно ну знакомиться там совершать какие-то покупки а с другой стороны ну там может ну, зависимость какая-то правильно пользоваться и иметь здравый смысл голову на плечах и как бы взвешивать Потому что информация идет разная. Если надо узнать какую-то важную информацию, например, уроки спросить у одноклассников, да помогают очень. Для работы, для отдыха, но только в мерах. Поэтому кто может вовремя остановиться и у кого нет зависимости, то социальные сети это очень даже полезно. Если человек так скажем, ограничен в своем умственном развитии, то они ему, наверное, только вредят. Сейчас, скажем так, время скорости, время, когда людям не всегда есть возможность встретиться друзьям. Вот, благодаря социальным сетям они всегда могут быть на связи, всегда могут поделиться какой-то информацией. Помогают, очень помогают. А потому что это общение, а общение сейчас очень дорого стоит.